Профессиональное строительство печей, каминов, барбекю «Камин-Очаг» в Москве – это приятные цены, оперативное выполнение поставленной задачи и гарантия качества, постгарантийное обслуживание. Профессиональное строительство печей, каминов, барбекю «Камин-Очаг» в Москве – это приятные цены, оперативное выполнение поставленной задачи и гарантия качества, постгарантийное обслуживание, квалифицированные мастера и сертифицированные материалы. Наслаждайтесь вкуснейшими блюдами, приготовленными на огне. Вы всегда сможете без труда создавать кулинарные шедевры на собственной печи барбекю. Опытные мастера разработают подходящий проект, соответствующий стилю вашего дома и участка. Выполняем все работы под ключ, от проекта и строительства до уборки мусора на завершающем этапе. Бесплатный и оперативный выезд на объект для согласования будущего проекта. Работать с нами удобно и выгодно. Работаем без предоплат. Все услуги под ключ, от закупки материала до сдачи объекта. Подарки каждому клиенту. Сроки строительства от 7 дней. Оптовые цены на материалы и фурнитуру. Мы работаем без праздников и выходных. Многофункциональные печи барбекю. Максимум преимуществ. Строительство барбекю, печных комплексов, беседок – это основные направления деятельности нашей компании. Многолетний опыт работы позволяет нам создавать практичные и многофункциональные конструкции, которые удобны в эксплуатации и отличаются отменным качеством и долговечностью. Вы можете приготовить любые блюда, начиная от традиционного шашлыка, как рыбного, так и мясного, и заканчивая всевозможными восточными блюдами – плов, овощные закуски. Среди основных преимуществ, которыми обладает кирпичная печь барбекю, можно выделить основные – прекрасные эстетические характеристики. Подобная конструкция станет стильным декоративным элементом, украшающим ваш участок. Приготовление полезных блюд. Создавайте вкусные яства без грамма жира. Пожаробезопасность. Конструкция барбекю тщательно продумана, а потому вы можете пользоваться ею, не боясь возгорания. Долговечность. Используем только качественные материалы, рассчитанные на продолжительный срок службы. Барбекю – приобретение, которое и через годы не утратит своей актуальности. Ведь так приятно пожарить шашлык, наслаждаясь его потрясающим вкусом и ароматом. Тем более наши печи позволят вам получать удовольствие от такого времяпровождения в любое время года. Основные этапы строительства барбекю: выбор места, разработка проекта и дизайна конструкции, подбор материалов для строительства, черновая кладка под облицовку, финальная облицовка. Квалифицированные мастера-печники создают настоящие шедевры. Мы разрабатываем проект барбекю, учитывая все требования и пожелания наших заказчиков. Успешно воплощаем задачи любой сложности, создавая оригинальные и нестандартные конструкции. При необходимости можно дополнить стандартную печь дополнительными элементами, начиная от вертела и заканчивая дополнительными полочками и свободными поверхностями. Доверяя профессионалам, вы получаете гарантию качества и безопасности печи барбекю. Наши работы соответствуют всем действующим стандартам. Если вам нужна консультация, наши специалисты всегда помогут вам.